братья, наши братья во Христе. И так это секретарь, я тоже секретарь епархии зарубежной церкви. Секретарь это представитель батюшек. Он задает тон церкви. Так он стоит, батюшки за ним идут. И секретарь должен вести право вперед за Христом. У нас в Америке нет такого блаженнейшего Ануфрия. А у вас святой человек ведет вашу в церковь. Блаженнейший Ануфрий. Он к нам приезжал в нашу епархию много раз. Еще в 80-х, 90-х годах он приезжал к нам, митрополит Ануфрий. Он встречался с митрополитом Лавром, который был глава зарубежной церкви. Тихо, спокойно, как два монаха. Я их только возил. То в парк, где они гуляли, то на океан, где они могли